Иногда простой звук или всего несколько нот мелодии могут напомнить вам о чем-то, что с вами происходило в прошлом. Робин Гуд один в лесу, очень скучает по матери и отцу. Просто шелест травы будоражит его детские воспоминания и делает его немного грустным. Робин Гуд, давайте строить дом в лесу. Снова солнце встает в Шервудском лесу. Скрываясь среди деревьев на холодной твердой земле, дети еще спят. Только Робин Гуд стряхнул с себя остатки сна и проснулся. Утро. Скоро начнется новый день. Они так мирно спят. Не буду их пока будить. Пусть спят. Что такое? Что случилось? Прочь! Это ядовитый паук! Не шевелись! Я сниму его с тебя! Он ползет по моей ноге! Уже пора вставать? Это ядовитый паук! Это же жук, вот! Ты с ума сошла? Он мог убить меня своим ядовитым укусом! Ядовитым укусом? Ну, конечно! Дженни смелее всех нас! Поглядите, она опять заснула! Огонь недостаточно сильный, чтобы на нем готовить! Да и готовить-то нечего! Ладно, Робин, мне надоел лес! Сейчас я наколю орехов, прекрати ныть, Уинни! Мы должны здесь прятаться! Нам нужно построить себе лагерь или хижину, где мы могли бы согреться. Мэриэн с нами останется, правда, Мэриэн? Да. Уинни, поешь немного орехов. Вы с Робином должны построить нам укрытие. Сначала нужно выбрать подходящее место. Робин, зачем ты сейчас делаешь зарядку? Я должен держать тебя в форме. Сейчас не время для этого. Почему? Если мы не будем в хорошей форме, нам никогда не выжить в лесу. Причем здесь девочки? Но мы должны защитить девочек. Да я знаю. Я знаю хорошее место для дома. Да, я тоже одно знаю. Это будет весело. О, дом! Мэриэн, пойдешь с нами? Да, мне бы очень хотелось. Робин, потуши костер. Пошли, девочки. Да, пошли. Ура, пойдем, Мэриэн. Скоро я стану сильнее Гилберта. Я отомщу ему. Отец! Не так быстро, смотри! Только не это! Глупец! Отец! Отец! Только не портрет моего отца! Лучше убей меня! Бедный мальчик, я оставляю тебя наедине с дождем. До свидания, малыш. Мы еще обязательно встретимся. Я отомщу! Я отомщу за своего отца! Когда подам знак, нападайте на меня. Давайте. Гилберт, смилуйтесь.
такая красивая. И она такая красивая. Я непобедим. Гилберт хороший воин, но его вспыльчивость его когда-нибудь погубит. Он очень способный. Вспыльчивость, наверное, единственный его недостаток. Но нам она может пригодиться. Он так хочет найти Мерин, что приведет нас прямо к ней. Приведет нас прямо к ней? Да, ну и к остальным разбойникам. Он хорошо знает лес, и если кто-нибудь и может найти ее, так это он. Он обязательно приведет ее обратно к нам. Но перед тем, как он доберется до нее, ему придется иметь дело с Робин Гудом. То еще удовольствие. У меня идея. Мы устроим охоту. Охоту на Мерин. И воспользуемся собаками. Как красиво! Как много цветов. Давайте поселимся тут, а? Милое местечко подходящее, да, Мэриэн? Оно милое. Чем больше я тренируюсь, тем быстрее смогу отомстить Гилберту. О, у меня все ноги промокли. Ой, мы на болоте? Да, мы не сможем построить тут дом. Как насчет этого места? Высоко, далеко видно. Как вы думаете? Мне тут не нравится. Смотри, тут ни одного цветочка, одни камни. И очень сильный ветер. Вы правы. Значит, пойдем дальше. Я так устала, я не могу больше идти. Я согласна с тобой. Уилл, наберитесь терпения, девочки. Мы должны найти хорошее место. Раз, два, раз. Робин, что ты делаешь? А тебе-то что? Мы весь день уже ищем место для дома. Нам нужна твоя помощь. Я пытаюсь вам помочь, ребята. Ты не пытаешься, Робин. Ты только делаешь все время упражнения. Зачем? Слушай, Дженни, я уже говорил тебе, я хочу сразиться с людьми барона. Я боюсь, Робин, что Гилберт сильнее тебя. Нет, я так не думаю. Говорю тебе, в этом нет ничего такого. Вау! Что вы думаете об этом? Мой следующий трюк. Вау! Он упал в воду. Пошли искать его. Вот берег, скорее, девочки. Робин, ты в порядке? Робин, где ты? Посмотрите на этот водопад. Смотрите, какой он высокий. Робин, наверное, упал с него. Робин, о нет. Отойдите. Я спасу Робина. Не надо меня спасать. Робин? Робин? Ой, ты в порядке? О, Робин. Ты не ушибся? Нет. Я в порядке. Я же в форме. Кстати... Подожди нас, мы тоже идем. Надо одеться. Это тихое местечко. Мне будет правильнее уйти. Прощайте все. Прости, Робин. Как мне грустно. Эй, подождите меня! Ну, давай же! Здесь секретный ход! Сюда! Ой, отлично! Как ты нашел это место? Куда они пошли? Это ход и вправду секретный. А, вот вы где, ребята! Это просто здорово! Отсюда так далеко видно! Как ты думаешь, Уилл? Ну, не идеальное ли место для дома? Да-да, и вода близко, правда, идеальная. Хм, а где Мэриэн? Я не знаю, я думала, она впереди.
Может, она потерялась, пока поднимались? Я пойду и поищу ее. И если я не вернусь в Ноттингемский дворец, мои родители попадут в беду. Я хочу остаться здесь, но не могу. Что за шум? Похоже на животных. Я так устала, мне нужно немножко отдохнуть. Опять этот шум. О, нет! Выхода нет. Я не хочу умирать. Ты должна быть храброй, Мэриэн. Сделай это. Сделай. Сейчас. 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 Мэриэн! Робин! Хватай мою руку. Готова? Давай! Давай, вперед, бежим! Им нужна я, Робин! Просто бежим! Давай, быстрее! Быстрее, вперед! Они поймают нас! Я сейчас упаду! Мэриэн, беги! Я не дам тебе упасть! Робин, я не могу, не могу! Отпусти меня! Давай! Сюда! Вперед! Осторожно! Ты умеешь плавать, Мэриэн? Да. Тогда вперед! Робин! Давай! Поехали! Приехали. Пойдем. Получи! Хе-хе, догоните меня, болваны! Ах, Робин! Робин, меня бы сейчас поймали! Это моя вина! А вот и я! Не догоните меня! Куда теперь? Это конец. Ага, я спрячусь там. А! Уйди! Уйди! Это тупик! Собаки! Они же с
скалятся друг на друга. Назад, Робин. Аккуратненько уходи. Если бы я мог сюда забраться. Волки! Только посмотрите! Волки защищали своих щенков! Они такие смелые! Я должен поступать так же с Уиллом, Дженни и Уинифред. Природа, Робин, наш самый великий учитель. Аккуратнее, Робин, не навреди бабочке. Робин, это простой звук, звук самой природы. Чтобы травинка зазвучала, нужна твердость и чувствительность — два самых главных качества человека. Без них ты никогда не станешь настоящим мужчиной. Попробуй сам. Но с чувством. Правильно. Робин, что это? Как красиво, Робин. Робин! Когда Робин вырастет, из него получится замечательный мужчина. Робин, ты научишь меня так же играть? Пожалуйста. Я могла бы остаться тут в лесу с Робином навсегда. О, Робин, я так счастлива здесь. А? Это поисковая группа. Что случилось? Всем привет! Мы вернулись. Эй, Робин, где ты был? Мы все волновались. Я был с Мэриан в лесу. А мы тут работаем как заведенные. Мы убегали от собак барона. Мы тут уже целый день работаем, Робин. Ага. И это работа по мне. Извините, что побеспокоили вас. Ну, теперь можешь приниматься за работу. Да ладно тебе, Уилл, я же сказала, что сейчас все доделаю.
Ну, почему бы тебе не попробовать прямо сейчас? Посмотреть, что ты сможешь сделать. Хорошо, я уже иду. Да, неплохая работенка. Но я бы еще сюда поставил стенку. Вся наша работа полетела на смарку. Черт возьми, Робин! Я не виноват. Я ненавижу тебя, Робин. Ну, спасибо тебе. Ну, ничего страшного, ребята. Переночуем под открытым небом, а завтра начнем все сначала. Спокойной ночи, спокойной ночи! Спокойной ночи, ребята!